Будем проводить охрану общественного порядка. А вы видели э, предыдущие мирные акции, которые заканчивались перекрытием дорог, э, разбитием стекла в троллейбусе и э, призывами угроз к массовым беспорядкам заканчивались возбуждением уголовных дел, где у нас были и оперативные сотрудники и документировалось это все нашими специалистами. Поэтому, естественно, при проведении таких массовых мероприятий вот пользуясь случаем, я обращаюсь к тем, кто будут на этих, в этих акциях участвовать, воздержаться от призывов и противоправных действий, от призывов к массовым беспорядкам, от призывов к сепаратизму различного рода незаконным действиям, либо силовым действиям. Я предупреждаю, что мы документируем, мы выявляем таких активистов, Естественно, возбуждать будем уголовные дела и в рамках уголовных этих производств давать юридическую оценку.